вопрос о зрителя да. касаемо питона так не нежная ли кожа по идее самая тонкая и недолговечная должна быть ну вот я хожу своих смотрите специально направлю свет ну сколько ну, я, я, я я именно делаю тест драйв эти вот то есть у меня вставка питон носочная часть шнуровочная часть боковина бык и пяточная часть. Нормально работает. Ничего. Прямой весь в 100 килограмм. Подобрано по параметрам. Все. Ничего не выдавит. Бешка, понимаете. Поэтому питон, он именно работает в нашем случае качественно. Если вы купите, конечно же, где-то на стороне, не по своему параметру, ну, могут возникнуть трудности. Может выдавить еще что-то где-то, лопнуть он может. В нашем случае этого не произойдет, потому что мы ваши ножки замерили, подобрали вам колодку. По этой колодке подобрано все лекала, раскроено, сшито, собрано. Все, и вам презентуется, вы уже пользуетесь. А? Расскажи еще касаемо плотности, ведь мы чем, его дублируем. Чем меньше шкура, тем она тоньше, тем да, крупнее. Да, И вот да, какие мы, что мы делаем? Да, да, да. То есть мы, мы во-первых, мы берем 4 плюс берем, длину питона, шкуру. Вот. Маленьких мы не берем. Там полтора метра, два метра. Это идет на какие-то аксессуары. Ну, кто шьет, эти вещи делают, они используют. Мы берем крупных. Соответственно, плотность выше. И мы его дублируем специальным джерси, так называемый. Такая ткань есть, самоклеящая, через утюг специальный тюк. И все. Он держит. И плюс у вас подклад, который выполнен из телятины. То есть в компоненте они работают четко. Вот поэтому... И опять же, питон, он же не прям... Это обувь такая коктейльная. Да? То есть любая экзотическая обувь, она коктейльная. То есть вы можете пойти, променад, порадоваться, походить, приятное ощущение так испытать, да. Поэтому не каждый день это, это по поводу. Поэтому их хватит на очень долго. И плюс уход. Конечно же, уход. Внимание к обуви к своей. Она находится постоянно под нагрузкой.